Ближе к Новому году все больше автовладельцев Крыма спешат переоформить свои автомобили, получить водительское удостоверение Российской Федерации и техпаспорт. Подразделения Главного управления ГИБДД по Республике Крым работают в усиленном режиме по 11 часов в день с одним выходным в неделю. Несмотря на то, что с начала октября открылись терминалы, с помощью которых теперь проводится запись в электронную очередь, это нововведение ситуацию не изменило. Сейчас у здания МРЭО появились офисы посредников, которые за деньги предлагают обойти очередь и получить российский номер и техпаспорт быстрее. За эту услугу берут 300 рублей. Услуга платная, быстро, в принципе, должно быть. Ну, часа два стоим уже. После подачи заявления на смену техпаспорта автомобилисту предстоит процедура проверки номеров кузова, двигателя и получения номерных знаков. Однако и это не так уж просто. На всю площадку, где стоят автомобили, всего четыре эксперта. Ждать приходится несколько дней, при этом выходить в 4 утра ежедневно на перекличку, чтобы не упустить свою очередь. Плохо, очень плохо работает. Тяжело здесь стоять. Вот три дня стоим, осмотр не делают, делают очень долго, и четыре человека всего ходят. Вот я с четырех утра стою, вот они с полдесятого вышли на работу, ну я не знаю, вышли на осмотр, и вот еще до сих пор даже никто не подходил. До 1 января замена украинских номеров, техпаспорта, автомобиля и водительских удостоверений в Крыму производится бесплатно. С начала 2015-го крымчанам придется платить немалые суммы за каждую из этих услуг. Однако не стоит забывать, что Украина и документы, выданные в Крыму после 16 марта, не признаются. А это значит, что крымские водители, обменявшие их на российские, на материковую часть Украины выехать больше не смогут. И не только. Единственной дорогой для водителей республики станет путь в Краснодарский край Российской Федерации через печально известную Керченскую паромную переправу. По выданным в Крыму водительским удостоверениям с номерными знаками российских регионов номер 82 Крым и номер 92 Севастополь выехать отныне крымчане не смогут никуда за пределы Российской Федерации. Граница для крымских автомобилистов закрывается. Николай Резник, Крым.